그분들한테 여쭤봐 주세요. 메시지가 들리시는지. А, спрашивает проповедник, вам хорошо слышно? 그리고 말씀이 이렇게 들려지고 깨달아지시는지. Понимаете ли вы, о чем говорится? Слышите хорошо, понимаете? 저도 기도하면서 전달하고 있으니까 말씀 들으실 때 기도하시면서 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지도록 기도하시면서 들어주시기 바랍니다. А я, когда передаю вам слово, я нахожусь в молитве, и я желаю, чтобы вы тоже, когда принимаете Слово Божие, тоже молились, чтобы Бог Духом Святым дал вам понять, услышать, осознать. 제가 우리 4, 6학년들을 모아놓고 훈련하는 초동신학원이 있습니다. У нас в церкви есть начальная школа, где мы обучаем детей. 매주 토요일마다 한 곳에 모여가지고 1강, 2강, 3강, 3강의 강의를 듣는데 제가 두 번째 강의를 심부름합니다. И по субботам мы собираемся и слушаем 3 лекции. Я говорю из этих лекций 2 лекции. 제가 вторую 거기서 лекцию. 애들이 한 37명 정도 모여 있거든요. Детей собирается больше 30. 그러면 예배 드리기 전에 들숨, 날숨, 멈숨 하면서 기도를 시킵니다. И до начала лекции я заставляю их молиться глубокой молитвой, с дыханием. 우리 함께 해보도록 하겠습니다. Давайте мы тоже помолимся с глубоким дыханием. 호흡은 날숨, 들숨, 멈숨이 있습니다. Дыхание состоит из вдоха, задержки дыхания и выдоха. 날숨은 입으로 후 하고 우리 몸속에 있는 폐 속에 있는 공기를 밖으로 내뿜는 겁니다. 해보실까요? Когда мы с вами выдыхаем, 들숨 할 때는 어, 입을 내가- 담으시고 코로 호흡을 깊게 마셔서 내 폐에 가득 채운다라는 느낌으로 마시는 겁니다. 해보실까요? когда мы выдыхаем ртом, а вдыхаем мы носом и закрываем рот и чувствуем, как наполняется. 해보실게요. 마시 날숨, 후, Давайте выдох, 들숨, вдох, 날숨, выдох, 들숨, вдох, 날숨, выдох, 들숨. вдох. 자, 멈숨은 숨을 참는 겁니다. Дальше задержка дыхания, когда мы не дышим. 다시 해보겠습니다. 날숨, Еще раз выдох, 들숨, вдох, 멈숨. задержка. 자, 날숨 속에는 예수가 그리스도라고 고백하고요. 들숨할 때는 성령 충만 달라고 기도하고요. 멈숨할 때는 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지도록 기도문을 넣어서 하겠습니다. 날숨, Когда мы 예수님은 나의 그리스도이십니다. выдох, Иисус есть мой Христос. 들숨, 약속하신 성령의 충만함을 주세요. Вдох, Бог, дай мне обещанное переполнение Духом Святым. 멈숨, 지금 하나님의 말씀이 나에게 들려지고 믿어지고 깨달아지는 은혜를 주세요. Recording in progress. И задержка дыхания. Бог, дай мне Духом Святым сейчас понять, услышать и поверить в Слово Божье. 다시 해보겠습니다. 날숨, 예수님은 나의 생명입니다. Еще раз выдох. Иисус есть моя жизнь. 들숨, 성삼위 하나님의 영으로 지금 충만케 해주세요. Вдох. Господь, наполни сейчас меня Духом Святым Иисуса Христа. 멈숨, 지금 복음 말씀이 나에게 들려지고 믿어지고 깨달아지는 은혜를 주세요. Задержка дыхания. Господь, дай мне благодать сейчас услышать Слово Божье, понять его и поверить в него. 날숨, выдох. 예수님은 나의 주인입니다. Иисус есть мой Господь. 들숨, 세계 복음할 수 있도록 성령의 충만함을 허락해 주세요. Вдох. Бог, дай мне переполнение Духом Святым, чтобы я смог выполнить всемирную евангелизацию. 멈숨, 지금 복음 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지는 은혜를 주세요. Задержка дыхания. Бог, дай мне сейчас благодать Духа Святого, чтобы я мог услышать Слово Божье, понять его и поверить в него. 이런 식으로 같이 제가 구령을 붙이면서 애들하고 호흡을 하면서 한 10번 정도 합니다. Вот таким образом я заставляю детей молиться, и мы 10 раз повторяем вот этот цикл. 다 잘 따라하는 건 아니지만 그래도 자꾸 하다 보면은 우리 아이들이 호흡 속에 기도문을 넣어서 할 수 있는 훈련들을 함께 하고 있습니다. Несмотря на то, что не все они хорошо повторяют за мной, но все равно таким образом они учатся молиться.
그리고 제가 렘넌트에게 말씀 심부름하기 전에 집중해서 기도하는 부분이 성령께서 복음 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지도록 렘넌트에게 지금 역사해 달라고 계속 기도하면서 말씀하기 전까지 집중해서 계속 기도합니다. До того, как передавать слово детям, я сосредоточенно молюсь, чтобы Дух Святой воздействовал, и чтобы они могли услышать Слово Божье, чтобы они могли поверить в него и понять его. 우리 렘넌트들은 현장에서 복음 거의 못 들어요. На местах действия ремнанты не слышат благую весть. 눈에 보이지 않는 사단이 만들어 놓은 흑암 문화에 보고 즐기고 막 집착되어 있는 상태에서 예배를 드리러 옵니다. Они приходят на богослужение в каком состоянии? В течение недели они слышали культуру этого мира, они наслаждались ей, они были схвачены этой культурой. 그래서 사실 렘넌트 영적 상태는 황폐해져 있어요. Поэтому на самом деле духовное состояние ремнантов — это опустошенное духовное состояние. 기도가 안 되는 건 당연한 거고요. 말씀이 안 들려지는 건 당연한 거예요. Естественно, что у них не получается молиться, естественно, что они не могут слышать Слово Божье. 이미 생각과 마음에는 막 세상 문화에 완전히 잡혀 있어요. Потому что мирская культура полностью захватила их сердце и мысли. 그리고 삶은 완전히 삶은 거의 문화에 중독되었다고 보시면 됩니다. И мы можем видеть, что и жизнь их тоже полностью захвачена культурой мирской. 그런 영적 상태를 가지고 이렇게 말씀을 들으러 온다든지 예배를 드리러 오기 때문에 반드시 집중기도 하시면서 렘넌트를 맞이해야 됩니다. И так как они в таком состоянии приходят на богослужение или приходят для того, чтобы послушать Слово Божье, поэтому непременно сосредоточенно молиться за ремнантов. 그래서 성삼위 하나님이 실제로 역사해 달라고. Просить, чтобы Бог, подтвержденный Бог, по-настоящему воздействовал. 우리 아이들의 지정의를 잡고 있는 흑암이 지금 그리스도 빛 앞에 무너지게 해달라고. И просить, чтобы та тьма, которая держит ремнантов, была разрушена перед светом Иисуса Христа. 성령께서 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지도록 역사해 달라고 정말 기도하시면서 말씀 심부름하고 같이 예배 드리셔야 됩니다. И необходимо сосредоточенно молиться, чтобы Дух Святой по-настоящему воздействовал, чтобы дети могли услышать Слово Божье, поверить в него, понять его и таким образом пригласить богослужение. 오늘 두 번째 강의는 정확하게 성경의 본질이 나에게 깨달아지면은 보는 눈이 확 열립니다. Во второй лекции мы поговорим о том, что если мы по-настоящему поймем точную благую весть, тогда у меня откроется взгляд на этот мир. 예수 안 믿으면 안 되는 절대적인 이유들이 보여지기 시작합니다. А ремнанты начнут видеть, почему нельзя не верить в Иисуса Христа. 이 눈이 열리면은 우리는 전도해야 될 절대적인 사명이 우리 가슴 속에 생기게 되어집니다. А если мы увидим эту причину, тогда в нашем сердце появится миссия, почему мы должны проповедовать. 저와 여러분이 얼마나 소중한 사람이냐. 복음 가지고 렘넌트에게 세상을 보는 눈을 열어줄 수 있는 유일한 사람입니다. Мы с вами являемся уникальными людьми, которые с помощью благой вести могут открыть ремнантам взгляд на мир. 오늘 제가 정리한 메시지는 제가 예수 믿고 내내 현장에서 이거 정확하게 확인했고요. 이 문제가 나의 문제고 우리 부모의 문제였고 내가 살고 있는 지역과 시대 문제임을 저는 확인했습니다. То послание, которое я вам сегодня передаю, я в этом послании точностью убедилась на местах действия. Я на самом деле поняла, что духовная проблема — это моя проблема, это проблема моих родителей, это проблема того места действия, на котором я нахожусь. 그래서 제가 전도 현장 가거나 누가 저에게 전도 대상자를 붙여줬을 때 반드시 제가 그분에게 전달하는 메시지가 바로 이 메시지입니다. И поэтому, когда я иду на места действия, либо когда кто-то меня знакомит с объектами проповедования, я всегда им передаю именно это послание. 내가 당신에게 예수 믿어야 되는 절대적인 이유를 이야기하겠다 하고 이 복음 내용을 말합니다. Я сначала говорю человеку, я сейчас расскажу тебе причину, почему тебе необходимо верить в Иисуса Христа, а потом уже передаю ему путь спасения. 그게 불신자 상태 6가지입니다. И я рассказываю им о 6 состояниях неверующего человека. 자, 제가 소론에 우리 아이들에게 두 번째로 가장 많이 그리는 그림이 나무 그림입니다. Итак, в поведении я нарисую опять-таки картину, которую больше всего рисую, чаще всего рисую ремнантом, это дерево. 현장에는 수많은 문제가 있습니다. На месте действия есть очень много различных проблем. 이 문제 속에서 많은 사람들이 살아가고 있습니다. И люди живут именно в этих проблемах. 그런데 그 사람 성장 과정 속에 숨겨진 문제가 분명히 있습니다.
Но непременно в процессе взросления этих людей были какие-то скрытые проблемы. 어떤 가문에서 태어났냐? В каком роду ты родился? 어떤 부모에게서 어떤 방식으로 양육을 받았냐? Какие родители тебя воспитывали? Какие методы воспитания они использовали? 어렸을 때 어떤 상처나 트라우마가 이 아이 잠재의식 속에 각인되어 있냐? Какие душевные раны, либо какие-то психологические травмы запечатлелись в подсознании, бессознании этих 이 людей? 아이가 성장하면서 무엇을 먼저 배우고 각인시켰냐? 이게 숨겨져 있는 문제입니다. В процессе взросления вот этот человек, когда был ребенком, что он в первую очередь учил? Чему он обучился в первую очередь? Вот это и есть скрытые проблемы. 이 불신자 상태 6가지는 드러나 있는 문제입니다. 6 состояний неверующего человека — это все проявленные проблемы. 그런데 이 나무의 밑을 잘 설명해 주셔야 됩니다. Но необходимо хорошо объяснить про корни дерева. 모든 인간은 태어날 때 이 근본 문제를 가지고 태어납니다. Все люди, рождаясь на этой земле, имеют первородную, коренную проблему. 이 불신자 상태 6가지를 이해하기 전에 이 문제가 올 수밖에 없는 근원적인 문제가 있다라는 사실을 계속해서 아이들에게 포럼해 주셔야 됩니다. До того, как говорить о 6 состояниях неверующего человека, родителям необходимо постоянно говорить о коренной проблеме человека, о 3 проблемах. 수만 번, 수천 번 계속 이야기해 주셔야 됩니다. 1000 раз, 10 000 раз нужно говорить об этом. 인간은 영적 존재이기 때문에 하나님을 떠나서 인간에게 영적 문제가 시작됐음을 알려주셔야 됩니다. Необходимо сказать им, что так как человек является духовным творением, поэтому с тех пор, как он оставил Бога, в его жизни появилась духовная проблема. 그래서 모든 인간은 하나님을 태어날 때 불신앙이라는 망대가 영혼 속에 각인되어져서 태어납니다. Все люди рождаются с башней неверия, которая запечатлелась в их духе. 시편 53편 1절로 4절에 그 마음에는 하나님이 없다라고 생각하고요. 그들의 사상에는 하나님이 없고 그들의 눈에는 하나님이 없다라고 믿고 입으로 하나님을 찾지 않는 영적 고아 상태로 태어납니다. Псалом 57, 1-4 сказано, что люди говорят в сердце своем, что нет Бога, и они не ищут Бога, не верят в Него. 하나님이 먹지 말라고 하는 선악과 열매를 따먹는 게 원죄입니다. Коренной грех — это какой грех? Это грех, когда человек ел плод познания добра и зла, хотя Бог запретил его есть. 그래서 로마서 3장 23절에는 모든 인간이 태어날 때 원죄를 가지고 태어나기 때문에 하나님을 만날 수 없다라고 기록하고 있습니다. Римлянам 3:23 сказано, что все люди согрешили и лишены славы Божией. 그래서 요한복음 8장 44절에 하나님을 떠나 있는 우리 인간은 사단의 권세 아래 묶여서 마귀의 자녀로 태어나고 마귀의 자녀로 살아갑니다. Иоанна 8:44 сказано, что все люди схвачены дьяволом, поэтому они рождаются уже являясь детьми дьявола и живут как дети дьявола. 자, 성경 찾아보도록 하겠습니다. 이사야 47장 11절을 찾아서 읽어보겠습니다. Давайте найдем Исайя 47 главу, 11 стих. 제가 아이들에게 많이 찾아서 읽히는 성경 구절입니다. Я этот стих очень часто читаю с ремнантами. 구약 성경에 있습니다. 이사야서 47장 11절 말씀입니다. Исайя 47:11. 읽어봐 주세요. «И придет на тебя бедствие, и ты не узнаешь, откуда оно поднимется, и нападет на тебя беда, которую ты не в силах будешь отвратить, и внезапно придет на тебя пагуба, о которой ты и не думаешь». 자, 재앙이 오는데 뭘 몰라요? 왜 오는지 근원을 몰라요. Приходит бедствие, но люди чего не знают? Почему оно приходит? Не знают 근원적인 причины. 문제만 몰라요. Они не знают лишь только коренной проблемы, коренной причины. 손해가 이르르니 그들이 이를 물리칠 능력이 없어요. Не могут отвратить это бедствие. 영적 문제로 오는 영적 재앙은 인간의 방법으로 해결 안 됩니다. Духовную проблему невозможно решить человеческими методами. 하나님을 떠나서 오는 저주와 재앙은 인간의 능력으로 막을 수 없어요. Те бедствия, которые приходят из-за того, что человек оставил Бога, человек не может своими силами остановить. 눈에 보이지 않는 사단이 악한 영과 귀신을 보내가지고 가져다주는 영적인 문제라든지
귀신 들린 정신 문제는 절대 의학으로 해결할 수 없습니다. Сатана отправляет своих бесов, которые приходят с духовными проблемами к человеку. И эти духовные проблемы невозможно решить наукой и медициной. 마지막 절에 파멸이 호련히 내게 임하리니 그러나 너희는 알지 못하는 거예요. И внезапно придет на тебя пагуба, о которой ты и не думаешь. 영적 지식이 무지하기 때문에 이 문제가 왜 왔는지 모르는 거예요. Так как у человека нет духовных знаний, поэтому он и не понимает, почему к нему приходят такие проблемы. 수만 가지 문제인 것처럼 보이지만 근본 문제에서 출발되었습니다. Кажется, что у человека есть очень много различных проблем, но на самом деле все они начались от духовной проблемы. 이 숨겨진 문제를 해결하려고 상담을 받으러 가고요. 정신과 병원에 가고요. 사람들이 명상을 하고요. 세상의 문화를 즐기지만 이 숨겨진 문제가 오는 이유는 근본 문제 때문에 오는 겁니다. Люди пытаются разрешить свои скрытые проблемы, они ходят к психологам, ходят на всякие консультации, ходят в психиатрические больницы, но эти проблемы пришли из-за коренной проблемы. 불신자가 망할 수밖에 없는 이유 6가지 성경 구절 제가 다 찾아놨는데요. 중요한 건 이 근본 문제예요. Мы потом найдем 6 стихов из Библии, которые говорят о причине погибели неверующего человека, но на самом деле причина заключается в коренной проблеме. 하나님을 떠나서 영적 문제 온 겁니다. Человек оставил Бога, и поэтому к нему приходит духовная проблема. 사탄에게 잡혀있기 때문에 마귀 섬기는 우상 숭배하는 겁니다. Так как человек схвачен дьяволом, поэтому он поклоняется идолам. 원죄로 인하여 인간에게는 계속 영적 문제, 정신 문제, 불치병이 찾아오는 겁니다. И из-за греха к человеку постоянно приходят различные болезни, неизлечимые болезни и так далее. 마귀 귀신을 가두는 곳이 지옥입니다. Ад — это то место, где должен быть заключен сатана и дьявол и бесы. 자범죄, 우상 숭배, 죄 때문에 지옥 가는 거 아닙니다. 원죄로 인하여 지옥 가는 겁니다. А человек отправляется в ад не из-за своих личных грехов, а из-за первородного греха. 왜 후대에게 재앙이 옵니까? 하나님을 떠나 있기 때문에 이 영적 문제가 그대로 후대들에게 저주로 대물림되는 겁니다. Почему потомки приходят поражение? Потому что люди оставили Бога, и эта духовная проблема передается потомкам. 그리스도께서 이 땅에 오신 이유는 사탄의 권세를 멸하기 위해서 오셨습니다. Христос пришел на эту землю для того, чтобы разрушить дела дьявола. 우리 인류의 모든 죄와 저주 문제를 해결하기 위해서 갈보리 산에서 피 흘려 죽으셨습니다. И для того, чтобы решить проблему всех бедствий и проклятий, Он на горе Голгофе пролил свою кровь. 부활하셔서 구원의 길을 열어주셨습니다. Он воскрес и открыл путь встречи с Богом. 자, 이 근본 문제 때문에 오늘 불신자 상태 6가지 스케줄대로 모든 사람이 살아가는 겁니다. 6 состояний неверующего человека, которые пришли из-за коренной проблемы, приходят ко всем абсолютно людям по расписанию. 그 첫 번째 문제가 태어날 때 사주팔자 운명에 묶여서 태어납니다. Первая проблема заключается в том, что человек, как только рождается, он рождается уже находясь в судьбе. 요한일서 3장 8절에 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 1 Иоанна 3:8. Кто делает грех, тот от дьявола. 소속이 마귀 자녀입니다. Принадлежит дьяволу. 요한복음 3장 10절에 마귀의 자녀라고 분명히 기록되어 있습니다. Далее Иоанна 3:10 сказано: «Сыны дьявола». 요한 1서 3장 12절에는 가인이 악한 자에게 잡혀가지고 살인했다라고 기록되어 있습니다. 1 Иоанна 3:12 сказано, что Каин был схвачен лукавым и поэтому совершил убийство. 그 악한 자가 마귀에게 잡혀 있다라는 뜻입니다. Что значит лукавый? Это значит дьявол. 사도행전 13장 10절에 박수무당을 향하여 사도 바울은 마귀의 자식아 이렇게 말합니다. Далее, Деяние 13:10, Павел сказал волхву: «Сын дьявола». 그리고 에베소서 2장 1절에는 죄와 허물로 영적 사망 상태라고 기록하고 있습니다. Ефесянам 2:1 сказано о духовной смерти вас мертвых по преступлениям и грехам вашим. 저와 여러분은 구원받아서 하나님 자녀인데요. 구원받지 못한 모든 사람은 마귀 자녀입니다.
Мы с вами получили спасение, являемся Божьими чадами, но все люди, которые не получили спасение, являются чадами дьявола. 전 세계에는 영적인 두 신분 가진 사람들이 살고 있습니다. 마귀 자녀냐 하나님 자녀냐. Все люди делятся на два вида, на чадов дьявола и чад Божьих. 두 번째는 마귀의 자녀로 영적 문제가 와 있기 때문에 마귀를 숭배하면서 삽니다. Вторая проблема заключается в том, что человек, так как является чадом дьявола, поэтому поклоняется дьяволу. 우상 숭배는 마귀 숭배하는 거예요. Поклонение идолам — это поклонение дьяволу. 생명 없는 종교 생활은 마귀를 섬기는 거예요. А религиозный образ жизни — это тоже поклонение дьяволу. 영적으로 노예되어 있습니다. В духовном плане люди стали рабами. 거기에 제가 많이 적어놨는데 눈에 보이는 형상 우상이 있어요. Как я раньше уже писала об этом, что есть видимые идолы. 그게 대표적으로 출애굽기 20장 4절 5절에 하늘에 있는 거, 땅 위에 있는 거, 물 속에 있는 어떤 형상을 만들어 놓고 기도하면 귀신이 역사하죠. Как сказано, исход 20 глава, 4-5 стих, если вы будете делать себе изображение того, что на небе вверху, или земле внизу, или в воде ниже земли, и будете поклоняться этому, тогда будут действовать бесы. 그보다 더 무서운 게 사상이 우상되어 있어요. Но страшнее этого это идолы, идеология. 유대인들이 선민 사상에 잡혀 있었어요. Вот, допустим, иудеи были схвачены идеологией избранного народа. 중국과 러시아 이런 나라가 공산주의 사상과 이념에 잡혀 있잖아요. А Китай и Россия тоже когда-то были схвачены коммунистической идеологией. 고린도후서 10장 4절 5절에 보니까 생각과 사상이 사로잡혀 있는 상태라고 분명히 기록하고 있습니다. И 2 Коринфянам, 10 глава, 4-5 стих говорится о идеологиях. 물질 우상이 있어요. 돈. Далее есть идол, как деньги. 그게 마태복음 6장 24절에 만몬의 신이라고 분명히 기록하고 있습니다. Матфея 6:24 говорится о мамоне. 골로새서 3장 5절에는 그 마음에 탐하는 탐심이 우상이다. Колоссянам 3:5 сказано о том, что похоть является идолом. 세상 사람들이 뭘 탐합니까? 나, 물질, 성공, 명예, 출세 그런 거 탐하면서 인생을 살아갑니다. Чего хотят достичь люди этого мира? Они думают о себе, о деньгах, об успехе, о материальном. 디모데후서 3장 2절로 4절에 보니까 우리 후대들이 문화를 우상 숭배하며 살고 있어요. 2 Тимофея 3 глава, со 2 по 4 стих говорится о том, что наши потомки поклоняются культуре как идолу. 나를 사랑하고 돈을 사랑하며 쾌락 사랑하기를 하나님보다 더 사랑한다고 기록되어 있습니다. Сказано, что люди больше любят себя, любят деньги, любят удовольствие, чем Бога. 로마서 1장에 보면은 하나님이 만드신 피조물을 창조주보다 더 섬기는 게 다 우상 숭배라고 기록하고 있습니다. Римлянам 1 главе говорится о том, что если мы будем ставить Божье творение превыше Бога, то это все является идолопоклонством. 내가 주인 돼서 내 마음대로 사는 게 우상이에요. И если я сам становлюсь хозяином своей жизни и живу так, как мне захочется, это тоже идолопоклонство. 특별히 우리 후대들이 에베소서 9장 8절로 20절에 흑암 문화에 다 중독되어 있습니다. Также Деяние 9 глава говорится, с 8 по 10 стих говорится о том, что все схвачены культурой идолопоклонства. 원래 천사가 마귀가 원래는 하나님을 찬양하던 천사였잖아요. Дьявол был ангелом, который прославлял Бога. 제가 우리 아이들에게 그 나라 정치로 말하면 문화부 장관이었다. 원래 사단이 문화를 담당하는 그런 장관 역할을 했던 천사였는데 타락했단 말이에요. 얼마나 흑암 문화를 정말 잘 만들어내겠어요. 퍼뜨리고. Я так объясняю таким образом, и говорю, что представляете, что, допустим, на наш язык, если перевести современный, что дьявол был когда-то ангелом, ответственным за культуру, и поэтому сейчас он так хорошо создает культуру тьмы. 반드시 인간은 영적 존재이기 때문에 영적으로 시달려요. 그게 뭐냐 정신 문제예요. Так как человек является духовным творением, поэтому духовным существом, поэтому он страдает духовно, и к нему приходят психические проблемы. 정신과 병원이 있고 정신과 의사들이 너무너무 많지만 정신 문제의 근원은 영적 문제에서 오는 거예요.
Конечно, существует очень много психических больниц и психиатров, но все психические проблемы пришли из-за духовной проблемы. 에베소서 2장 3절에 보니까 본질상 진노의 자녀예요. 재앙 아래 있다 이 Ефесянам 말이에요. 2, Ефесян 2:3 сказано, что люди являются чадами гнева. 창세기 3장 7절부터 10절에 하나님을 떠나자마자 아담의 영적 상태가 기록되어 있습니다. 죄로 인하여 두려움에 사로잡혔다라고 기록되어 있어요. Бытие 3 глава, 7 по 10 стих сказано, что как только Адам ушел от Бога, в его сердце сразу появился страх. 정신 문제가 올 수밖에 없는 것은 원죄로 인하여 오는 두려움입니다. Почему психические проблемы просто не могут не прийти? Потому что из-за греха приходит страх. 물고기는 물 속에 있어야 행복해요. Рыба счастлива в воде. 물고기가 물 떠난 순간부터 저주와 재앙이 옵니다. Только рыба покидает воду, в ее жизнь приходит бедствие и страдания. 우리 인간은 하나님의 형상대로 창조되어져서 하나님 안에 있을 때만 평안을 누릴 수 있어요. А мы, люди, сотворенные по образу Божьему, можем наслаждаться истинным покоем только лишь в Боге. 하나님을 떠나 있는 인간이 당연히 두렵고 불안한 건 당연한 거예요. А если человек находится вне Бога, то, естественно, он испытывает страх и беспокойство. 귀신이 들려서 오는 정신 문제는 마가복음 5장에 분명히 군대 귀신이 들어와서 정신 문제 왔다라고 기록되어 있습니다. А почему человек начинает слышать бесов? Об этом сказано в Матфея 5 главе. 지역을 С 1 по 담당하는 15 군대 стих. 귀신이 한 사람 속에 들어왔어요. Сказано, что в одного человека вошел легион бесов. 그 귀신을 부리는 대장이 마귀예요. И тот, кто является главнокомандующим этого легиона, это дьявол. 마귀가 귀신을 부려가지고 사람들에게 정신 문제를 막 가져다 주는 거예요. Извините, это Марка. И бесы переносят психические болезни. Марка 5 그래서 глава. 시편 55편 5절에 공포가 찾아와요. 그게 공황증이에요. И далее к человеку приходят панические атаки, об этом сказано в Псалме 54-6 стихе. 다니엘서 4장 23절부터 32절에 느부갓네살 왕이 정신 문제 와가지고 7년 동안 시달렸어요. А далее в Даниила 4 главе с 32 по 30, 23 по 32 стих сказано о том, что к царю Навуходоносору пришел психическая проблема, и он 7 лет страдал этой психической проблемой. 하나님이 주신 영혼이 빠져나갔다고 기록돼 있어요. Сказано, что Дух Божий оставил его. 영혼과 정신이 분리된 상태예요. И сказано, что у него было разделение между Духом и 사도행전 душой. 16장 16절에 보니까 귀신이 들어와서 점을 봐줘요. Деяние 16:16 сказано, что девушка была одержима бесом. 제가 거기에 성경 구절 엄청 많이 적어놨는데 원래 이거 진짜 많이 적어야 되는데 다 못 적었어요. Конечно, очень много нужно записывать вместе с Писанием, но я много чего упустила. 우울증, 조울증, 조현병 수많은 정신 문제가 이렇게 발견되고 있는데 한마디로 말하면 영적 문제에서 출발된 거예요. Очень много есть психических проблем. Это и депрессия, это и биполярное расстройство, это и различные там шизофрения, да, но все эти психические проблемы пришли из-за духовной проблемы. 귀신이 영혼을 사로잡고 있어요. Приходят из-за того, что бесы держат душу человека. 귀신이 마음속에 집을 짓고 있어요. Приходит из-за того, что бесы строят свой дом в душе человека. 귀신이 정신에 들어와가지고 분열, 집착, 중독에 빠지게 해요. Приходят психические проблемы из-за того, что бесы входят в сознание человека и разделяют его, приносят зацикленности и зависимости. 여러분 중독은 귀신에게 잡혀 있는 영적 상태입니다. Зацикленность, зависимость — это состояние, когда человек схвачен бесами. 그래서 하나님이 우리에게 그리스도를 주신 거예요. Именно поэтому Бог дал нам Христа. 마귀의 자녀에서 하나님의 자녀로 신분을 바꾸는 것은 오직 그리스도밖에 없습니다. Только Христос может изменить наше состояние из состояния чада дьявола в чадо Божье. 우리는 마귀를 숭배하는 게 아니라 성삼위 하나님께 예배하는 존재가 된 거예요. Мы с вами не служим дьяволу, мы с вами поклоняемся триединому Богу. 우리는 정신 문제로 시달리는 존재가 아니고 성삼위 하나님이 우리 안에 들어오셔서 평안과 위로와 안식을 얻는 그런 신분입니다. Мы с вами не страдаем из-за психических проблем, мы с вами обладаем таким статусом, что можем наслаждаться истинным миром и покоем в Боге. 제가 예수 믿기 전에 이렇게 살았어요. До веры в Иисуса Христа я жила точно вот так, как я сейчас вам 저희 передала послание. 부모님이 저 어렸을 때 봤는데 이렇게 사셨어요.
И также мои родители тоже жили вот таким образом. 저희 가문이 이런 영적 배경 속에서 우리가 자라났어요. Весь мой род жил в таком духовном фоне. 대한민국이란 나라는 샤머니즘, 무속 나라예요. Вы же знаете, что Корея изначально была страной шаманов, 불교가 우리나라에 들어왔어요. а потом уже в нашу страну пришел буддизм. 우리는 왕이 귀신을 섬기는 제사장 역할을 하는 그런 나라였었어요. Вы знаете, что когда-то в Корее царь Кореи был главным священником, который поклонялся бесам. 그래서 150년 전에 선교사들이 우리나라에 복음을 전해줘가지고 대한민국이 전 세계에 선교사를 두 번째로 가장 많이 파송하는 복음 국가가 됐어요. Но 150 лет назад в нашу страну вошли первые миссионеры, и они превратили нашу страну в такую страну, которая сейчас отправляет миссионеров почти больше всех из всех стран. 한마디로 말하면 정신 문제는 영육이 시달리는 겁니다. Одним словом, психические проблемы — это одновременно и духовные, и плотские страдания. 육신의 문제는 의학으로 의술로 치유할 수 없는 불치병으로 시달리는 거예요. Также приходят к человеку плотские страдания, когда человек страдает от неизлечимых болезней. 사도행전 8장 4절로 8절의 사마리아 성 안에 귀신이 주는 불치병으로 수많은 사람들이 고통당하고 있었어요. В Деянии 8 главе 4-8 стих сказано о том, что в Самарии очень многие люди страдали от неизлечимых болезней, которые принесли им бесы. 흩어진 사람들이 복음의 말씀을 전할세. Но рассеявшиеся проповедовали Слово. 예수가 그리스도라는 말씀 전해준 거예요. Они проповедовали о том, что Иисус есть Христос. 5절에 빌립이 사마리아 성에 가서 그리스도를 전하니 5 стих. Так Филипп пришел в город Самарийский и проповедовал им Христа. 6절에 그들이 일심으로 빌립이 전하는 그리스도 메시지에 집중했다라고 기록되어 있습니다. 6 стих. Народ единодушно внимал тому, что говорил Филипп. 귀신이 떠나가니 불치병이 치유됐다라고 기록되고 있어요. Написано, что нечистые духи выходили из них, и они исцелялись. 마태복음 4장 23절부터 24절에는 이 지역에 예수님이 찾아가셔서 불치병으로 고통당한 사람들을 구원하는 장면입니다. Матфея 4 глава, с 23 по 24 стих сказано, что Иисус ходил по всей Галилее и исцелял всякую болезнь. 병을 치유하는 것보다 더 중요한 것은 영적인 근원적인 문제를 해결해 준 거예요. Но не он просто исцелял. Важнее этого, что он исцелял людей не просто от болезни, вернее, а от духовной проблемы. 마태복음 8장 14절부터 17절에 보니까 베드로의 장모에게 예수님이 찾아가셔서 장모의 손을 만지니 열병이 치유됐다 그랬어요. Далее, Матфея 8 глава, с 14 по 17 стих сказано, что теща Петра была в горячке, и Иисус исцелил ее. 날이 저물매 귀신 들린 병을 가진 사람들이 예수님을 찾아오셨는데 말씀으로 그들의 병을 치유하셨다라고 이야기하십니다. В 16 стихе сказано, что вечером привели к нему многих бесноватых, и он изгнал духов словом и исцелил всех больных. 그 말은 우리도 그리스도 이름으로 치유할 수 있고 복음 메시지로 치유할 수 있단 말이에요. Это означает, что мы тоже можем именем Иисуса Христа исцелять людей и также посланием благовестия исцелять их. 마가복음 5장 26절부터 29절에 혈류증 걸린 여인이 나옵니다. Марка 5 глава, с 26 по 29 стих говорится о женщине, которая страдала от кровотечения. 피가 멈추지 않는 난치병으로 시달린 여자였었어요. Она страдала от кровотечения. 자세히 읽어보면은 수많은 의사들을 찾아갔는데 못 고쳤다라고 기록됐어요. И сказано, что она ходила ко многим, обращалась ко многим врачам, но они не могли ее исцелить. 병을 치료하는 일에 자기 전 재산을 다 잃었다라고 기록되어 있습니다. И сказано, что она потратила все свое имение для того, чтобы исцелить свою болезнь. 더 이상 살아야 될 소망이 없다라고 기록되어 있어요. Сказано, что у нее не было больше никакой надежды. 그러던 어느 날 혈류증 여인이 예수님이 자기 마을에 온다라는 소문을 듣게 됩니다. Но однажды эта женщина услышала о том, что в их селение пришел Иисус. 성경 자세히 읽어보셔야 되는데 혈류증 걸린 여인은 병을 낫기 위해서 예수님의 옷자락을 잡았다라고 기록되어 있지 않아요. В Библии написано о том, что для того, чтобы исцелиться, она решила дотронуться до одежды Иисуса. 내가 예수님의 옷자락을 잡기만 해도 내 영혼이
구원을 받을 거라는 마음으로 많은 사람을 비집고 들어가서 예수님 옷자락을 탁 잡았어요. Она решила, если хотя бы к одежде его прикоснусь, то выздоровею. И поэтому среди множества людей она подошла и прикоснулась к Иисусу. 내 이 불치병을 치료받기 위해서 예수님 만나러 가야 되겠다. 한 번도 그런 생각한 적 없습니다. Я ни разу не думала о том, что для того, чтобы исцелить мою болезнь, я должна пойти к Иисусу. 혈류증 걸린 여인은 자기 병을 낫기 위해서 예수님을 만나러 간 게 아니고 구원을 받아야 될 존재라는 사실을 알고 예수님이 옷자락을 잡은 거예요. Эта женщина, которая стояла около она не просто хотела прикоснуться к Иисусу для того, чтобы исцелить болезнь свою, а она поняла, что она такое существо, которое нуждается в спасении, и поэтому она должна обратиться к Иисусу как к Спасителю. 자, 인간에게 육신의 문제가 오는 이유는 세 가지 때문입니다. Плотские проблемы к человеку приходят из-за 3 проблем. 모든 병의 시작은 하나님 떠나서 온 거예요. Из-за причин, вернее. Первая причина — это все проблемы приходят из-за того, что человек оставил Бога. 죄로 오는 병이 있어요. Также есть болезни, которые приходят из-за греха. 모든 병의 근원이 원죄고요. 우상숭배 죄 때문에 병이 오고요. 자범죄를 계속 지으면 병이 옵니다. Причина всех болезней — это первородный грех. Также есть болезни, которые приходят из-за идолопоклонства и из-за своих личных грехов. 사탄 마귀 귀신이 주는 병이 있어요. Также есть болезни, которые приносят дьявол, бесы. 제가 왜 또 이야기를 하느냐? 육신의 문제가 올 수밖에 없는 근원적인 문제를 해결 받아야 된다라는 거예요. Почему я еще раз говорю об этом? Потому что мы должны понять, что все плотские проблемы тоже приходят из-за коренной духовной проблемы. 잘못하면 우리가 렘넌트들에게 동기를 심을 수 있습니다. Если мы неправильно сделаем, тогда 네 육신 문제 해결하기 위해서 예수님 믿는다라고 잘못 가르칠 수 있어요. мы иногда можем как бы научить неправильно ремонтов, сказать им, что для того, чтобы решить свою плотскую проблему, ты должен верить в Иисуса. 내가 병이 걸려서 예수 믿으면 병 낫는다 하고 본질이 아닌 비본질을 심겨줄 수 있다니까요. Мы можем в них посеять то, что не является сутью. Можем говорить им, вот для того, чтобы ты исцелилась твоя плотская болезнь, ты должен поверить в Иисуса. 우리는 육신 문제 해결받고 병 치유하기 위해서 예수 믿는 거 아닙니다. Мы на самом деле верим в Иисуса не для того, чтобы наши болезни исцелились. 제가 이 말씀 준비하면서 은혜 받았어요. Когда я готовилась к этому слову, я получила благодать. 혈류증 걸린 여인은 자기 문제 해결받기 위해서 예수님 만나러 간 거 아닙니다. 옷자락을 잡으면 내가 구원 받을 수 있을 거라고 생각한 거예요. Когда я читала вот это место из Писания, я поняла, что вот эта женщина, страдающая кровотечением, подошла к Иисусу не потому, что она хотела просто исцелить свою болезнь, а она поняла, что хотя бы даже я прикоснусь к одежде его, я получу спасение. 예수님이 길을 가다가 멈추십니다. Иисус и шел мимо, но остановился 누가 내 옷자락을 잡았냐고 물어봅니다. и спросил, кто прикоснулся к моей одежде? 많은 제자들이 이렇게 많은 사람들이 있는데 우연히 잡았겠죠 이렇게 말합니다. И ученики сказали, ты видишь, столько много людей, почему ты спрашиваешь об этом? 예수님은 알았습니다. 자기 몸에서 능력이 나간다는 사실을. Иисус сказал, что меня покинула моя сила. 그 혈류증이 벌벌벌 떨고 있는데 그 여인 앞에서 말씀하십니다. 네 믿음이 너를 구원하였도다. В этот момент вот эта женщина, она начала бояться, трястись от страха, но Иисус сказал ей, твоя вера спасла тебя. 여러분 병을 낫고 안 낫고가 중요한 게 아니고 살아 있을 때 구원 받아야 됩니다. Неважно, получили вы исцеление болезни или нет, важно получить спасение. 다섯 번째 오는 문제가 모든 인간에게는 죽음이라는 시한부 인생이 찾아옵니다. Пятая проблема, которая приходит к человеку, это проблема загробного мира, потому что вся жизнь наша ограничена, жизнь всех людей. 그 어떤 인간도 피할 수 없는 게 시한부 인생입니다. Любой человек не может избежать смерти, потому что жизнь всех людей ограничена. 성경은 영원한 세계가 있음을 기록하고 있습니다. В Библии написано, что существует вечный загробный мир. 창세기 2장 17절에 하나님이 우리에게 생명적 언약을 주셨는데 그게 선악과 열매입니다. В Бытие 2:17 сказано, что Бог дал нам завет, дерево познания добра и зла. 먹으면 죽습니다. Он сказал, если съедите, умрете. 이 약속을 지키면 영원한 생명, 영원한 축복을 마음껏 누리며 살아갑니다. Но если вы будете соблюдать завет, тогда вы сможете вдоволь вечно наслаждаться вечными благословениями, вечным счастьем. 죽음의 시작은 창세기 3장부터 시작됐습니다. Смерть началась с Бытия 3 главы. 이 열매를 따는 순간부터 너는 흙이니 다시 흙으로 돌아가게 된다라고 분명히 하나님이 아담과 하와에게 말씀하셨습니다. Только человек съел плод познания добра и зла, Бог точно сказал человеку, прах ты, и в прах возвратишься. 원죄로 인하여 모든 인간에게 모든 죽음이 왔음을 사도 바울이 기록해 놓았습니다.
Павел сказал, что через одного человека смерть вошла ко всем человекам. Римлянам 5:12. 아담 한 사람이 죄를 범함으로 모든 사람에게 죽음이 오고 모든 사람에게 죄가 전달되어져서 모든 사람에게 죽음이 왔다라고 기록합니다. Написано, что через одного человека ко всем людям пришла смерть, и все люди стали умирать. 로마서 6장 23절에 죄값은 죽음이다 기록되어 있습니다. И также Римлянам 6:23 сказано, что наказание за грех — смерть. 히브리서 9장 27절에 모든 인간은 한 번 죽음을 맞이한다라고 말씀하십니다. Евреям 9:27 сказано, что положено однажды человеком умереть. 죽음 이후에는 심판이 있음을 기록하고 있습니다. Написано, что после смерти всех ожидает суд. 누가복음 16장 19절로 31절에 부자와 나사로 거지 이야기는 내세가 분명히 실존하고 있음을 우리에게 알리는 말씀입니다. Луки 16 глава 19 по 31 стих говорится о том, что есть загробный мир. 구원받은 나사로는 천국 갔습니다. А Лазарь, получивший спасение, отправился в Царство Божие. 날 때부터 죽을 때까지 호화로이 파티했던 부자는 죽어서 지옥 가 있었습니다. А богач, который до самой своей смерти устраивал пиршество каждый день, пошел в ад. 나사로는 자기가 구원받아야 되는 세 가지의 근본 문제가 있었음을 깨달은 겁니다. Лазарь получил спасение, потому что понимал, что у него есть коренная проблема, и поэтому он должен получить спасение. 그런데 부자는 자기의 문제가 근본 영적 문제에서 출발됐다는 사실을 모른 채 세상 것을 다 누리다가 죽었습니다. 그래서 지옥 가 있는 겁니다. Но богач не понял, что его проблема к нему пришла из-за того, что у него есть коренная проблема, и поэтому пытался наслаждаться этим миром для того, чтобы получить какое-то успокоение, и отправился в ад. 사람들은 말합니다. 부자와 거지라고. Люди говорят, богач и нищий. 근데 하나님은 부자도 영적 문제, 나사로도 영적 문제가 같은 거예요. Но Бог говорит, что и у богача, и у нищего одинаковая духовная проблема. 그래서 부자에게도 그리스도가 필요하고 거지에게도 그리스도가 필요하다라는 것을 보라는 거예요. И поэтому мы можем в этом месте из Писания увидеть, что и богач, и нищий нуждаются во Христе. 저와 여러분만이 렘넌트에게 사람의 영혼을 보는 눈을 열어줄 수 있습니다. Нам необходимо с вами помочь ремнантам открыть духовный взгляд на души людей. 사도 바울에게도 복음이 필요한 것처럼 오네시모 같은 사람에게도 복음이 필요한 거예요. И Павлу необходима была благая весть, и Анисиму нужна была благая весть. 왕들에게도 복음이 필요한 것처럼 저기 천한 직업을 가진 사람에게도 복음이 필요한 거예요. И царям нужна благая весть, и слугам нужна благая весть. 우리가 사람을 구분할 때 저 사람은 장애인이다. 그리고 우리는 뭐 비장애인이다. 이렇게 구분을 합니다. Мы разделяем, говорим, что мы нормальные, вот там люди ненормальные есть, инвалиды. 그게 사도행전 3장에 기록되어 있죠. Но в Деяния 3 главе написано. 여러분 베드로와 요한의 문제는 근본 영적 문제예요. Написано о том, что Петр и Иоанн понимали, что у инвалида тоже есть духовная проблема, коренная проблема. 안진뱅이의 문제는 돈이 없고 거지 상태의 문제가 아니고 하나님을 떠나 있고 죄 가운데 빠져 있고 안진뱅이의 영혼이 사탄에게 잡혀 있는 문제라고 베드로와 요한이 정확하게 본 거예요. Петр и Иоанн конкретно увидели, что у хромого была духовная проблема, коренная проблема того, что он оставил Бога, что он находится в руках дьявола, что у него есть первородный грех, и именно поэтому к нему пришла духовная проблема вот этого хромоты, и его проблема не заключалась только лишь в том, что у него не было денег, и он был нищим. 그래서 은과 금이 없다 이 말은 네 문제는 돈으로 해결하는 문제가 아니고 그리스도가 필요한 문제라고 정확하게 복음을 전한 겁니다. И поэтому мы точно конкретно сказали, серебра и золота нет у нас. Это означало, что твоя проблема не может быть решена деньгами, и поэтому мы дали ему имя Иисуса Христа. 제가 전도 현장 가면은 많은 사람들이 이 내세에 대해서 비아냥거리면서 질문한다니까요. 당신이 믿는 하나님은 천국만 만들어 놓지 뭐 한다고 지옥을 만들어 놓고 사람들을 지옥 가게 하냐고 막 이렇게 우리한테 따진다니까요. Когда я нахожусь на местах действия, ко мне много неверующих обращаются и говорят, ой, почему ты веришь в такого Бога, который создал не только рай, но и ад создал. Создал бы он только рай, и все люди пошли бы в рай. 막 당신 가봤냐고 따집니다. И говорят, что ты нам говоришь о рае, а ты вообще там была? 그 열매 한 개 따먹었다고 그 하나님이 지옥 사람 보내냐고 이런 식으로 비웃는다니까요. И говорят, что вот из-за того, что съели плод познания добра и зла, люди пошли в ад. 비웃을 수밖에 없죠. 복음을 한 번도 못 들었으니까.
Ну, конечно, они не могут так не говорить, потому что не слышали благую весть. 예수 믿기 전에 제가 옛날에 그랬습니다. Я тоже таким же была человеком до веры в Иисуса Христа. 저는 이 성경 구절 찾아서 꼭 읽어드립니다. Вот таким людям я нахожу стих Матфея 25:41 и зачитываю им. 사람들의 영혼을 가두기 위해서 만든 게 아니고 하늘에께서 타락한 사탄 마귀 귀신 악령들을 가두는 감옥소라고. Я им говорю, что ад Бог создал не для людей, а для сатаны, дьявола, бесов. 그런데 살면서 나 하나님 안 믿어. 당연히 지옥 가야죠. Но если человек при жизни на земле говорит, ой, я не верю в Бога, то, естественно, он пойдет в ад. 태어날 때 원죄 가지고 살면서 평생 죄만 지었는데 죄 문제 해결을 못 받았으니까 갈 수밖에 없죠. Если человек родился с коренным грехом и всю жизнь свою не разрешил эту проблему, то, естественно, ему придется идти в ад. 마귀를 가두려고 만들어 놨는데 평생 마귀에게 사로잡혀서 마귀에게 끌려가는 게 지옥입니다. Ад был создан для сатаны, но так как человек всю жизнь свою жил в рабстве сатаны, естественно, придется ему идти в ад. 그래서 여기서 우리는 아이들에게 세 가지의 죽음에 대해서 알려주셔야 돼요. И здесь необходимо рассказать детям о 3 видах смерти. 첫 번째 죽음이 하나님의 영과 인간의 영혼이 단절된 영적 죽음이 시작된 거예요. Первая смерть — это духовная смерть. Она произошла тогда, когда Дух Божий оставил человека. 원래 만든 인간은 하나님과 함께 하도록 만들어졌잖아요. Изначально человек был создан таким образом, чтобы быть вместе с Богом. 창세기 3장 사건이 이 영적인 죽음의 시작인 거예요. Но в Бытие 3 главе началась духовная смерть. 그러면서 이제 70년 살고 80년 살다가 영혼과 육이 분리되는 것을 모든 사람이 알고 있는 육신적 죽음이라고 말하는 겁니다. Неважно, человек живет 70 лет или 80 лет. Извините, живет человек 70 лет или 80 лет, потом умирает, и это смерть плотская, когда наша душа покидает тело. 마지막에 성경은 영원한 죽음 세계가 있음을 기록하고 있어요. Но затем в Библии говорится, что есть вечная смерть в аду. 한 100년 살다가 지옥에서 꺼내주면 참 살만할 텐데 영원한 세계라고 기록되어 있습니다. Сказано, что после жизни на этой земле есть вечная смерть. 자, 그러면 여기서 우리는 사명을 발견하셔야 돼요. Здесь мы должны выявить свою миссию. 살아 있을 때에만 구원받을 기회가 주어집니다. Человеку дается шанс получить спасение только тогда, когда он живет на этой земле. 살아 있는 동안에 복음 전해야 될 이유가 바로 여기 있습니다. И именно в этом заключается, почему мы при жизни на земле должны проповедовать благую весть. 살아 있을 때 영이 살기도 하고 죽기도 하고요. 살아 있을 때 천국과 지옥의 배경이 결정되어집니다. При жизни на земле человек уже находится в духовной смерти, и при жизни на земле он уже может на себе испытать действие ада. 그래서 불신자들은 지옥 배경을 가지고 지옥 같은 삶을 살다가 지옥으로 끌려가는 거예요. Поэтому неверующие рождаются в этот мир, имея фон ада, испытывают этот ад при жизни, и потом уже идут навечно в ад. 근데 저와 여러분은 예수 믿는 순간에 호적 등본이 천국으로 옮겨졌어요. Но когда мы поверили в Иисуса Христа, в этот момент нас перенесли из смерти 이 в 땅에 жизнь. 사는 동안에 보좌의 축복을 누리는 겁니다. При жизни на земле мы с вами можем уже наслаждаться благословением престола. 우리가 살아야 될 이유는 이 복음을 전 세계에 전달하는 하나님 나라의 일을 이루기 위해서 살아가는 거예요. А живем мы для того, чтобы передавать эту благую весть по всему миру, для того, чтобы совершать дела Божьего Царства. 그래서 우리 후대들에게 한 번뿐인 우리 인생을 무엇을 위해 살다가 가야 되는지 어렸을 때 사명 심겨 주셔야 돼요. Поэтому необходимо ремнанту с самого детства передать их миссию, для чего они должны жить на этой земле. 그리고 마지막에 영적 문제가 후대에게 저주로 대물림 됩니다. 6 стих. Духовные проблемы передаются последующему поколению в качестве наследия. 출애굽기 20장 4절로 5절에 3, 4대의 영적 문제 대물림 된다라고 분명히 기록되어 있어요. Исход 20 глава, с 4 по 5 стих, говорится о том, что есть духовное наследие. 민수기 14장 18절에는 부모가 우상 숭배하게 되면은 후대에게 영적 저주 대물림 된다라고 정확하게 기록되어 있습니다. Числа 14-18 говорится о том, что если родители поклоняются идолам, то детям приходят духовные проблемы. 고린도전서 10장 20절에 불신자들이 귀신 불러들이는 제사를 하면은 그 영적 문제가 후대에게 전달된다라고 기록돼 있어요. 1 Коринфянам 10:20 сказано о том, что неверующие приносят жертвы бесам, но вот эти духовные проблемы передаются потом детям. 마태복음 27장 25절에 언약을 놓친
이스라엘 기성세대들 때문에 후대가 유리방황하는 재앙을 만나게 됐어요. В Матфея 27-25 сказано, что из-за того, что израильский народ упустил завет, поэтому их потомки стали скитальцами. 요엘서 1장 3절에 하나님이 요엘 선지자에게 부모들이 일어나서 렘넌트에게 왜 재앙이 왔는지를 알려주라고 말합니다. Иаиль 1:3 сказано, что Бог сказал израильскому народу, чтобы родители сказали своим детям, из-за чего приходит бедствие. 하나님이 호세아 선지자에게 왜 후대가 재앙을 당했는지 기성 부모들에게 알려주라고 말씀하십니다. И далее Осия 4:6 Бог говорит родителям, чтобы они передали своим детям, из-за чего приходят духовные проблемы. 부모가 언약을 놓쳐서 후대에게 재앙이 왔다라고 요엘서 1장 3절에 기록되어 있습니다. Иаиль 1:3 сказано, что из-за того, что родители выпускают завет, и именно из-за этого приходит бедствие к детям. 부모들이 하나님의 율례의 말씀을 잊어버려 내가 네 자녀를 벌어두었다라고 성경은 말하고 있습니다. И также Осия 4:6 сказано, что приходит бедствие из-за недостатка знания. 에레미야서 에가서의 4장 3절로 4절에 보면은 왜 후대가 재앙을 만났냐? 떡을 떼어줄 부모가 없기 때문에. И дальше в плаче Иеремии даже говорится, так, извините, это где? Иаиль говорится о том, что сходит бедствие из-за родителей. 왜 후대들이 영적 문제 당하고 정신 문제 와 있고 흑암 문화에 다 중독되어 있냐? 복음을 떼어주는 기성세대가 없기 때문에. Почему ремнанты полностью погружаются в культуру этого мира? Почему они блуждают именно из-за взрослого поколения? 영의 양식을 전달해주는 부모가 없기 때문에. Потому что нет родителей, которые бы передавали духовную пищу 세상 своим детям. 공부는 열심히 시키는데 영적 지식을 전달해주는 교회가 없기 때문에. Заставляют детей усердно учиться, но нет церкви, которая бы передавала духовные знания детям. 진짜 우리 인생의 문제가 무엇인지 영적 사실을 말해주는 전도자가 없어서 우리 후대들이 멸망하고 있다라고 성경은 말하고 있습니다. Библия говорит о том, что нет такого благовестника, который бы передавал духовные знания детям и говорил о том, из-за чего приходит бедствие, именно поэтому подрастающее поколение приходит к краху. 하나님은 우리를 축복하실 수밖에 없습니다. Бог не может просто не благословить нас с вами. 우리는 렘넌트 운동이라는 언약을 가지고 있습니다. Почему? Потому что мы имеем сами завет ремнант. 우리가 지혜가 없으면 하나님이 말씀을 깨닫게 하실 겁니다. Если у нас есть мудрость, то мы должны понять Божье Слово. 우리가 영적인 힘이 없으면 하나님이 성령 충만 주실 겁니다. Если у нас нет силы, тогда Бог даст нам переполнение Духом Святым. 그 이유는 하나입니다. 후대를 향하여 기도하고 있기 때문에. Почему? Потому что мы с вами молимся за потомков. 우리가 병들면 하나님이 반드시 강건하게 하실 겁니다. Если мы заболеем, то непременно Бог исцелит нас. 후대에게 정확한 복음을 전달하고 있다면 Если точно благовесть будет передана потомкам, 러시아 나라에 렘넌트 운동을 위해서 기도하는 교회와 전도자가 있다면 미래는 반드시 하나님이 축복하실 겁니다. если будут такие церкви, которые будут молиться за ремнантов и передать им точную благую весть, то непременно Бог благословит Россию. 우리에게 빛의 경제 응답을 주실 수밖에 없습니다. Бог просто не может нам не дать благословение финансов света. 렘넌트 운동의 언약을 가진 교회와 성도를 하나님이 축복하셨습니다. Бог непременно благословляет ту церковь и верующих, которые держатся за завет ремнант. 그래서 결론에 보면은 중요한 단어 제가 4가지 적어놨습니다. Поэтому в заключение я написала 4 важных слова. 예수 믿어야 되는 절대적인 이유가 오늘 말씀입니다. Сегодня я вам сказала об абсолютной причине, почему мы должны верить в Иисуса Христа. 우리는 전도해야 될 정확한 동기가 여기에 있습니다. И также я сказала вам абсолютном мотиве, почему нам необходимо проповедовать. 우리가 섬기는 교회의 절대 사명은 여기에 빠져 있는 사람들을 구원해내는 것입니다. И также абсолютная миссия нашей церкви – это спасение тех людей, которые находятся в этом состоянии. 그래서 메신저인 우리는 오직 이 복음을 반복하고 강조해야 될 이유가 이 운명 안에 다 묶여 있기 때문입니다. И почему мы с вами, благовестники, должны постоянно повторять благую весть, потому что все люди находятся в судьбе, находятся в этих 6 состояниях неверующего человека. 그래서 우리 자신에게 3가지 질문하고 마치셔야 됩니다. Хочу задать 3 вопроса и закончить. 우리 렘넌트에게 3가지 질문 던져보셔야 됩니다. И вы тоже должны эти вопросы задать потом ремнантам. 나는 누구인가? Кто я? 답은 성경에서 찾아야 됩니다. Нужно найти ответ на этот вопрос в Библии. 두 번째는 나는 왜 사는가? Да, и второй вопрос. Для чего я живу? 나는 죽으면 어디로 가는가? И когда я умру, куда я попаду? 우리 인생을 향한 진솔한 질문입니다.
Это самые первые первостепенные вопросы в нашей жизни. 나는 누구인가? Кто я? 나는 왜 사는가? Для чего я живу? 나는 죽으면 어디로 가는가? И после смерти куда я попаду? 성경은 그 인생의 답을 주고 있습니다. Библия дает ответы на все эти вопросы. 기도하고 마치도록 하겠습니다. Помолимся и закончу. 하나님 감사합니다. 복음으로 세상을 보는 눈을 열어주심 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за то, что открыл нам взгляд на этот мир. 우리 인생의 문제가 어디서 출발되었는지 정확하게 후대에게 전달할 수 있도록 영안을 열어주옵소서. Открой нам духовный взгляд, чтобы мы могли точно передать нашим потомкам, из-за чего приходят проблемы в нашу жизнь. 모든 사람이 불신자 운명 6가지 스케줄 속에 있음을 보는 영안을 열어주옵소서. И также открой нам взгляд на этих людей, и чтобы мы видели 6 состояний неверующего человека, что они приходят по расписанию в их жизнь. 그래서 그리스도의 당연성을 발견케 하시고 Помоги нам выявить естественность Христа. 그리스도의 필요성을 발견케 하시며 Помоги нам выявить необходимость Христа. 그리스도가 아니면 안 되는 절대적인 이유를 발견하는 은혜를 허락하여 주옵소서. И дай нам благодать выявить абсолютность Христа, почему нельзя без Христа. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Мы молимся во имя живого Господа Иисуса Христа. Аминь. 잠시 쉬었다가